Ночью кто-то стучит в дверь. Первое, что хочется — подойти и спросить, кто там. А первое, что нужно — остановиться. Не открывайте и не разговаривайте через дверь. Сначала свет в коридоре, глазок или камера. Проверили? Теперь звоним в охрану или 112. Если за дверью представляются полицией, попросите показать удостоверение в камеру или через глазок. Настоящие сотрудники не будут возражать. Не пускайте никого, даже на минуту. Настоящая помощь не обижается на осторожность. Самое простое правило — лучше переспрашивать, чем извиняться. Безопасность не паранойя, это привычка, которая работает. Подпишись на наши соцсети, ВКонтакте и Телеграм, чтобы знать больше о безопасности.